Поехали. Тимур, сегодня у нас новая игрушка. Какой? Ты очень любишь поезда, поэтому мы будем с тобой сегодня смотреть новую игрушку «Паровоз». Да? Так, давай ее откроем. Вот. Так, где она открывается? Так, с этой стороны, с этой стороны. Так. Уже слышно, что она может подавать всякие аудиоэффекты. Да? Да. Очень интересно. Доставай. Ай, не достается, что-то ее держит. Это не что? Что-то она так ее держит, чтобы ее аккуратно можно было открыть. Вот, ну что держит. Бах. Так, что за конопатели? Ура! Так, ну что у нас тут есть? Еще надо вот отвинтить. Да? Ну, давай смотреть, что тут есть. 4 кнопочки, да, нажимай кнопочки, давай посмотрим, что она может. Ой, механизм уже, Тимур, ты опробовал, да. Можно, наверное, вот так вот пустить, она... О, поедет, да. А эта кнопочка что? Так, а эта кнопочка что дает? Так, какой-то машинист говорит. Музыка. Еще тут двери открываются, насколько я знаю. Посмотри, вот так вот, если сделать, вот так вот, смотри. Опа, и двери открыты. Вот. Вот такой паровозик с инерционным двигателем, музыкальными эффектами, у которого можно открывать, закрывать двери. Судя по всему, Тимур паровозом заинтересовался. Да, вертолет. Новая игрушка. Вертолет. Вот посмотрим. Вот такой вот у нас вертолет. Да. Красный. Что он может сделать? Сейчас проверим. Сначала откроем, да? Какой? Так, открываем. Здесь. Здесь. Где-то еще, наверное, будет здесь удержаться. Здесь. Это на пасе вертолет. Еще здесь. Мама. Вертолет. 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 Мы его тоже развинтим. Вертолет. Смотри, какой вертолет. Если остановись уже, подходи. Посмотри, сейчас я тут достану для батареечки. Тут какие-то кнопочки тоже должны быть. Нажимай. Работает. Ай-яй-яй. О, работает. Звук. Летит куда-то вертолет, да? Это что тут такое? Слабенько, наверное, батарейки севшие. А какие еще звуки есть? Так. Спасательный вертолет, да? Смотри, тут есть крючок, можно на него что-то прицепить. Наверное, тут есть корзинка, да? Тоже отметим. Вот. Корзинка, смотри, вот так вот может лететь. Вместе с корзинкой. Ну, полетели на вертолете. Как вертолет летает? Покажи. Вот. Да? Итак, ну, если сравнить, то Тимуру больше понравился поезд. Да, и мне, честно говоря, потому что в поезде все работает, двери открываются, кнопочки нажимаются, все достаточно громко. В случае с вертолетом, во-первых, непонятно, как работает анонсированные в инструкции вращающиеся лопасти, потому что определенные усилия прилагаешь для того, чтобы их закрутить, ожидаешь, что они будут крутиться в обратную сторону, но они делают 3 движения, и на этом все дело заканчивается. Ну, работает неплохо инерционный механизм, чтобы вертолетик мог уехать. Вот, есть лебедка, ну, Тимур это разбирает, тоже вертолет тут понадобился. Вот. Так что игрушки, что одна, что вторая, своих денег стоят. Вертолет стоит дешевле, поезд дороже.
Ну, наверное, так и получилось, что вертолет немножко меньше понравился, а поезд немножко больше. Вот, второй полет. Да. Ну, отлично, Тимур доволен. Случайно мы обнаружили, что для того, чтобы крутились лопасти вертолета, нужно нажимать механически кнопку. Но это неплохо для развития мелкой моторики. Вот я эту кнопочку сейчас нажимаю, и лопасти превосходно крутятся.